Говоря о тех изменениях, которые нас ждут в 2015 году, ну прежде всего да, в сфере правоохранительных органов, следует отметить следующее: существенно изменится работа прокуратуры. Как вы знаете, принят новый закон о прокуратуре, который в полной мере вступит в силу 25 апреля. Согласно этому закону фактически существенно поменяется функции да, прокуратуры то есть фактически философия работы этого органа практически полностью будет упразднен общий надзор прокуратура сможет представлять интересы только тех граждан, которые самостоятельно не смогут это сделать вот. также за прокуратурой останется функция поддержания государственного обвинения вот. ну и как вы знаете сейчас еще не создано да, и мы пока не можем прогнозировать, когда именно будет создано так называемое бюро расследования. Возможно, если это будет сделано в течение следующего года, также полностью следствие, то, которое сейчас находится в прокуратуре, будет передано этому новому органу. Также планируется, и сейчас уже очень активно обсуждается реформа Министерства внутренних дел, которая согласно коалиционному соглашению вот, если посмотреть основные положения, да, это тоже очень ключевые, очень серьезные изменения в работе этого органа, как и по функциональному наполнению, так и по его структуре. Что интересного да, ждет в следующем году? Уже фактически принята вся законодательная база и даже выделены соответствующие средства, да, заложенные в проекте бюджета на создание двух новых институций. Речь идет об антикоррупционном бюро, так называемом, которое фактически станет еще одним правоохранительным органом полноценным, которое будет иметь возможность расследования, то есть там будут свои следователи, свои полномочия, и фактически будут заниматься расследованием дел, связанных с коррупцией. Вот. Мы ожидаем, что в течение следующего года, в ближайшие меся месяцы, этот орган будет создан, назначен его руководитель, будет формироваться штат и так далее. И так далее. Также будет создано национальное агентство по вопросам борьбы с коррупцией. Оно будет создано при кабинете министров. И основными функциями этого агентства будет проверка, да, контроль, за процессом декларирования чиновниками своих доходов и расходов. В том случае, если будут находиться соответствующие нарушения законодательства, несоответствия и так далее, этот орган будет реагировать, исходя из того инструмента, который у него будет иметься, да, согласно полномочиям, либо передавать соответствующие материалы в правоохранительные органы. В любом случае, те изменения, о которых мы уже знаем, да, которые уже есть и которые будут вступать в силу в течение следующего года, я думаю, ожидается интересный год как для адвокатов, практикующих да, в практикующей сфере права процесса, так и будем надеяться, что те изменения в законодательстве, которые на сегодняшний момент уже внесены да, или будут вноситься, будут содействовать тому, чтобы наши правоохранительные органы работали и лучше выполняли свою функцию, в том числе защита интересов граждан.